Всем привет, меня зовут Мила. Я знаю, что на YouTube есть множество видео, где показывают, как установить шагающую лапку. Но на моем канале этого видео нет. Да и плюс к этому я еще хочу вам дать очень классный совет, который мне никто не дал. И я очень жалела, что не получила его в свое время. Итак, вы открутили лапку, которая у вас была в данный момент рабочей на вашей швейной машине. Видим, на лапке есть рычаг с белым наконечником. Его нужно положить сверху на винт, который расположен на игловодителе. На этой лапке, как и на всех других, есть обниматели для стержня, который расположен за стержнем иглодержателя. На него мы Надеваем нашу лапку и прикручиваем ее винтом, помогая себе отверткой. Хочу в холостую показать вам, как она работает, без ткани, без нитей, просто одно железо и пластик, как это выглядит в работе. Теперь можно полюбоваться нашей помощницей в работе. И вот у меня полотно. Это ленивый бора, собранный из джинсовых кусочков. И я его стягаю с помощью этой лап, ориентируясь на ширину самой лапки. Это очень удобно. Получается качественная, частая стежка. А теперь хочу дать отдельный совет. Поверьте, он может вам сохранить кучу нервов. Однажды у меня лапка развалилась, я не знаю почему, я ничего ею не делала, ни орехи не колола, ни гвозди не забивала, но вот она у меня распалась. Здесь вот есть такие пазы, у меня они как-то разошлись, и лапка вся вывалилась из пластикового корпуса. Я смотрела в интернете, как она выглядит в идеале, но там нет таких подробных фотографий, чтобы можно было рассмотреть все детали. Ехать в магазин мне далеко, чтобы просить механика починить и мы с мужем методом тыка сами ее собрали после этого конечно я ее проверила на работоспособность все было правильно собрано и она выполняет свою функцию но после того случая я сделала себе кучу фотографий во всех ракурсах этой лапки, чтобы если она вдруг опять захочет выйти из строя, то у меня уже будет все задокументировано, и я ее быстро смогу собрать. Я советую вам сделать кучу фотографий, снять видео и оставить его где-то в архиве для себя, чтобы потом воспользоваться им, либо дать его своей подруге, у которой случилась такая неприятность говорить, надеюсь, что вам было полезно это видео, я не буду, потому что я знаю, что оно полезное, и всякие такие мелочи швейные нам всегда очень приятно знать, слушать и для себя что-то откладывать. Я желаю, чтобы ваша машина, ваши лапки никогда не ломались и у вас были самые прекрасные изделия. Желаю вам всего доброго, мирного неба над головой, берегите себя, обнимаю, целую, пока-пока.